На вид он ничем не отличался от других учеников частной школы неподалеку от Берна. Его знали как Пак Хна, молчаливого подростка, который неплохо играл в баскетбол, с удовольствием ел фастфуд, носил спортивную одежду с американскими логотипами и интересовался западной поп-культурой. Он свободно говорил на английском и немецком, увлекался техникой и никогда не упоминал, кем является на самом деле. Этот мальчик — Ким Чен Ын, сын северокорейского диктатора Ким Чен Ира, внук основателя режима Ким Ир Сена. Его детство проходило между двумя мирами. За границей он видел, как выглядит свобода, технологии и достаток. Но дома его ждала система, построенная на изоляции, страхе и поклонении одному человеку. После смерти отца Ким Чен Ын неожиданно стал лидером страны. Ему было около 30 лет, и весь мир не знал, чего от него ожидать. Без политического и военного опыта, без собственной команды он казался переходной фигурой. Однако всего за несколько лет он доказал обратное. Расправился с конкурентами, усилил власть партии и армии, провел масштабную чистку элит и укрепил свой культ. Он знал, как живет остальной мир. Но именно это знание и стало его главным аргументом в пользу сохранения контроля. Потому что только изоляция может защитить режим от сравнения, а сравнение — главный враг диктатуры. В Северной Корее смерть — это не конец, а продолжение подчинения государству. Самоубийство, особенно во времена голода и репрессий, рассматривается как форма предательства. Родственников таких людей могут лишить жилья, распределения продуктов или даже свободы. В 2000-х в городе Хэсон были арестованы несколько семей за то, что их родственники покончили с собой. Власти объявили: самоубийство — не личное дело, а преступление против общества. Похороны таких людей запрещено проводить по официальным каналам. Их могилы остаются безымянными или вовсе отсутствуют. Особое значение имеет поведение во время государственных трауров. В дни прощания с Ким Ир Сеном и Ким Чен Иром люди должны были показывать настоящую скорбь. Камеры фиксировали каждого. Кто не плакал, рисковал свободой. Аресты за недостаточное горе были реальностью. Даже смерть от болезней может быть воспринята как подозрительная. Если человек умер в неположенное время или при сомнительных обстоятельствах, следствие может касаться всей семьи. В условиях дефицита медицинской помощи и отсутствия свободной информации смерть становится не избавлением, а угрозой для окружающих. В стране, где все подчинено контролю, даже смерть должна происходить по установленным правилам. Информационное пространство Северной Кореи полностью замкнуто. Телевизор, радио, газеты, школьные уроки — все подчинено единой цели — создать реальность, в которой правительство непогрешимо, вождь заботится о каждом, а враги окружают страну со всех сторон. Нет интернета, нет свободных источников. Внутренние телефоны не могут совершать международные звонки. Все устройства подключены к национальной сети. Кванмён — это закрытая система, в которой доступны только одобренные сайты и материалы. Просмотр иностранных фильмов — преступление. За флешку с южнокорейским сериалом можно получить тюремный срок или попасть в трудовой лагерь. История в учебниках переписана. Ким Ир Сен изображен как спаситель нации, победивший японских колонизаторов и американскую армию. Ким Чен Ир представлен как гений военной стратегии и науки. Ким Чен Ын как самый заботливый и просвещенный лидер. Жители с раннего возраста обучаются не задавать вопросов. Сомнение — это слабость, а слабость — угроза. Даже если кто-то слышит альтернативную точку зрения, он обязан молчать. Вся система построена так, чтобы ложь выглядела как истина, а истина — как преступление. Каждая попытка бегства из Северной Кореи — смертельный риск. Основной маршрут через Китай, но Китай не признает северокорейцев беженцами. Пойманных возвращают обратно, а на родине их ждут допросы, пытки, лагеря. Иногда смерть. Некоторые добираются до Лаоса, Вьетнама, Монголии, стран, где работают правозащитные сети. Там беглецов прячут, помогают с документами и переправляют в Южную Корею. Успех — дело редкое. Большинство остается в Китае, работает нелегально, боится полиции и живет в постоянном страхе. Истории тех, кому удалось вырваться, шокируют. Люди проходили сотни миль пешком, переплывали ледяные реки, жили месяцами в подвалах. Их рассказы об условиях в КНДР подтверждают: государство не просто контролирует, оно ломает личность. Тем не менее, даже оказавшись в Южной Корее, США или Европе, бывшие граждане не всегда могут адаптироваться. Некоторые возвращаются не по доброй воле, а потому что не смогли выжить вне знакомого ужаса. Ядерное оружие стало главной гарантией выживания для власти КНДР. Первый реактор появился в 60-х.
при участии СССР. Уже в 90-х стало ясно, страна стремится не к энергетике, а к созданию боеголовок. В 2006 году Северная Корея провела первое ядерное испытание. За ним последовали новые тесты, запуски баллистических ракет, демонстрации силы. Власти подчеркивают, они не нападают, но готовы защищаться. Имеется в виду не защита народа, а сохранение режима. Опыт Ливии и Ирака показал, что диктаторы без ядерного оружия уязвимы. Ким Чен Ын сделал выводы. Он построил оборону не на армии, а на угрозе. Даже не идеально точные ракеты уже создают эффект. Никто не решается на прямое столкновение. Ядерная программа используется и во внутренней пропаганде. Она символизирует силу, независимость и техническое превосходство. Но в действительности это единственный козырь, который удерживает режим на плаву в глобальной политике. С конца 90-х КНДР официально живет по принципу Сангун. Армия прежде всего. Это не просто лозунг, а фундаментальный политический курс. Армия стала главным институтом, на который опирается власть, и одновременно самой привилегированной частью общества. Служба обязательна практически для всех мужчин и многих женщин. Срок от 7 до 10 лет. Это не просто армейская подготовка, а целая жизнь, полная идеологии, голода, строевых занятий и полной изоляции. Для многих это единственный шанс получить питание, одежду и минимальное образование. Взамен армия получает почти все. Лучше снабжается, получает приоритет в распределении ресурсов, контролирует часть экономики и инфраструктуры. Многие генералы — это не только военные, но и крупные чиновники и бизнесмены. Они управляют предприятиями, торговыми схемами, строительством и логистикой. Армия стала не только инструментом обороны, но и внутренней опорой режима. В случае недовольства внутри страны именно военные могут выступить либо в защиту режима, либо при определенных условиях против него. Чтобы не допустить второго варианта, Ким Чен Ын обеспечивает им постоянное внимание, лояльность и ресурсы. Когда в 90-е начался массовый голод, государственная система распределения продуктов рухнула. Заводы остановились, зарплаты не выдавались, магазины опустели. Люди начали выживать самостоятельно. И здесь неожиданно важнейшую роль сыграли женщины. Традиционно женщины в КНДР не служат в армии и не участвуют в партийной политике. Их роль — дом, воспитание детей, помощь семье. Но именно эти женщины начали торговать на стихийных рынках, перепродавать товары, возить контрабанду из Китая и организовывать целые торговые сети. Так возникли первые чанмаданы — полулегальные рынки, где можно было купить еду, одежду, электронику, даже лекарства. Власти сперва боролись с ними, потом начали закрывать глаза, а в итоге сами включились в процесс. Сегодня эти рынки — важнейший элемент экономики, и большая часть продавцов на них — женщины. Это создало новый класс — женщин-предпринимателей, которые кормят семьи, договариваются с чиновниками, платят взятки и выстраивают горизонтальные связи в вертикальной стране. Они не борются с системой, но ее постепенно трансформируют снизу. Внутри Северной Кореи формируется особый класс донжу, или владельцы денег. Это чиновники, силовики, управленцы, военные и бизнесмены, которые контролируют поток товаров, валюту и распределение ресурсов. У них есть деньги, статус, доступ к заграничным благам, им главное — личная заинтересованность в сохранении режима. Именно эти люди управляют теневыми схемами экспорта угля, рыбы, текстиля. Через китайских партнеров они ведут бизнес, получают доллары, юани и используют их для закупки товаров, содержания семей и поддержания лояльности. Они же организуют выезд рабочей силы за границу — в Россию, Китай, страны Персидского залива. Большая часть этих операций полулегальные или незаконные, но режим сам их санкционирует. Правительство снимает с себя ответственность за контроль, но получает свою долю через спецслужбы, партийные комиссии и прямые платежи в бюджет. Эти люди не являются официальной элитой, они не принимают политических решений. Но именно они обеспечивают материальную стабильность внутри закрытой страны, а значит, являются важнейшим звеном в системе выживания режима. В Северной Корее существуют трудовые лагеря — Кванлисо и Кьохвако. Первые — для политических заключенных, вторые — исправительные. В них попадают не только преступники, но и те, кого сочли неблагонадежными за слова, за просмотр иностранного фильма, за критику власти. Точное количество лагерей неизвестно. По разным данным, через них прошли сотни тысяч человек. Многие из них без суда, без обвинений, по доносам. Семьи арестованных нередко не знают, где находятся их близкие. Бывают случаи, когда исчезают целые семьи. Родители, дети, родственники. Их просто вывозят ночью, и следов больше нет. Условия в лагерях жестокие.
жестоки. Рабочий день длится до 12 часов. Еда минимальная. Медицинская помощь отсутствует. Контакты с внешним миром исключены. Многие умирают от истощения, болезней, травм. Те, кто выжил, не имеют права говорить о своем прошлом. Международные правозащитники считают эту систему одним из самых серьезных нарушений прав человека на планете. Но из-за закрытости страны собрать полные доказательства невозможно. Лишь единичные беглецы дают частичную картину. В КНДР нет свободы слова, но есть мощнейшая система пропаганды. Она охватывает все, от детских садов до армии. Каждый день начинается с изучения цитат вождя, уроки в школах посвящены его жизни, а на улицах установлены сотни статуй и портретов. Ким Ир Сен преподносится как основатель нации, победитель колониализма и отец всех корейцев. Ким Чен Ир как стратег, поэт, режиссер и вдохновитель. Ким Чен Ын как заботливый руководитель и защитник мира. Даже катастрофы и голод объясняются как внешние атаки и испытания, которые страна с честью преодолела. Все достижения — заслуга вождей, все проблемы — вина врагов. США изображаются как злейшие противники, Южная Корея — как марионетка, Япония — как предатель. Даже фильмы, музыка, театр строго идеологичны. Герои всегда верны партии, предатели получают кару, семья подчиняется государству. Эта система работает не потому, что в нее верят, а потому, что нет альтернативы. Когда ложь повторяется ежедневно, она превращается в реальность. Северная Корея — одна из самых закрытых стран мира. Пограничные районы патрулируются армией, въезд и выезд граждан строго контролируется, а туристы из-за рубежа допускаются только в сопровождении официальных гидов. Каждое их движение записывается, каждый разговор отслеживается, каждый шаг под наблюдением. Внутри страны тоже нет свободы перемещения. Поездка из одного города в другой требует специального разрешения. Проверки на дорогах — обычное дело. Жители обязаны носить документы, подтверждающие место жительства. Если человек пойман без разрешения вне своей зоны, его могут арестовать или отправить в лагерь. Местные телефоны не имеют доступа к международной связи. Все звонки проходят через государственные серверы. Любая попытка использовать нелегальный телефон или спутниковую антенну карается тюремным сроком. Даже радиоприемники в стране запломбированы. Они ловят только местные станции. На фоне такой изоляции любое знание о внешнем мире превращается в контрабанду. Люди передают друг другу флешки с фильмами, южнокорейскими сериалами, документами. За это можно получить срок. Но именно эти знания постепенно разрушают барьер. Изоляция — это не слабость режима, а его активный выбор. Полный контроль над информацией позволяет власти управлять не только мыслями, но и эмоциями людей. Границы не просто закрыты физически, они закрыты ментально. Каждому с детства внушают, что за пределами страны хаос, нищета, война. США — главный враг, Южная Корея — преданная родина, Китай — ненадежный партнер. КНДР же — единственная по-настоящему свободная и справедливая страна. Любые альтернативные точки зрения считаются враждебной пропагандой. Режим сознательно поддерживает атмосферу осажденной крепости. Санкции трактуются не как ответ на агрессию, а как доказательство независимости. Гуманитарная помощь — как милость, которой добился вождь. Даже бедность объясняется благородной борьбой против капитализма. Изоляция позволяет властям формировать картину мира, в которой у граждан нет причин что-либо менять. И нет возможности сравнить свою жизнь с жизнью за границей. Династия Кимов — уникальный случай в мировой истории. Это единственная в своем роде коммунистическая монархия. Ким Ир Сен стал первым лидером страны после освобождения от японской оккупации. Ким Чен Ир унаследовал власть как вождь Чучхе. Ким Чен Ын — третий правитель, пришедший к власти по крови, а не по выборам. Передача власти происходила неофициально, но заранее подготовлена. Ким Чен Ир был представлен элите как наследник еще в 80-е. Его сын начал появляться на публике в начале 2000-х, а уже в 2011-м возглавил государство после смерти отца. Культ династии тщательно поддерживается. В школах изучают биографии вождей, в музеях их личные вещи, на улицах их портреты. Каждый член семьи представляется как гений, спаситель и защитник народа. Кимы правят не от имени партии, а как персонифицированная власть. Это не просто лидеры, это символы. Они выше закона, выше критики, выше народа. Такая система дает абсолютную власть, но требует постоянной поддержки мифа. И миф поддерживается.